колькі хлусні ідзе пра пратэсты, пра змаганне, пра рэвалюцыю з дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі. Але там не паказваюць сапраўдны твар нашых пратэстаў. Дзявочы, жаночы, твар простых удзельнікаў пратэстных акцый. Сёння у мяне ў гасцях Діана Сасункевич, студэнтка другого курса эканамічнага універсітэту. Прывітанне, Діана. Здравствуйте. Перад тым, як вы мне распавядзеце пра той выпадак, які быў з вами на гэтых пратэстах, я спытаюся, а вы да гэтага цікавіліся палітыкай? Ну, наверное, так интересоваться прям политикой начали с этих выборов, потому что я могу голосовать, имею право. И с момента, наверное, того, как посадили Бабарика, мы начали выходить на улицу. Ну, тады яшчэ не было вуліцы, там былі чэргі за подпісамі. Такім чынам вы далучыліся да нейкай такой гэтай грамадскай дзейнасці, скажам, да? Ну, а потым, што з вами здарылася, здаецца, 1 верасня, так? Да, 1 сентября мы пошли на протестный марш студентов. Была я, мой муж и его знакомый. Мы... Это студенты адмыслова пайшлі, да? Да, как правило, там были в основном студенты. Университета? Нет, не только. Там были экономический университет, БГУ, лингвистический. Там было много университетов, но там не было такого разделения, что эти студенты из лингвистического, это из БГУ. Вам платили за это? Нет. Возможно, к сожалению, но Правда? Нет, не платили. А хто падбухторваў, хто арганізоўваў гэта? Не было какого-то одного организатора или даже двух, просто студенты разных университетов списывались в своих чатах, потом в чатах общих студентских, и вот как-то договорились между собой. И вот вы пошли? Да. Куды? Мы как-то так, они пошли раньше меня, я потом как-то вклинилась к ним в толпу, в общую студентскую. Вот. И мы шли там по улицам, я, честно, даже не помню, возле парка Горького, что ли. И когда все свернули к Зыбицкой, мы решили уйти оттуда. Все, нам пора домой. Мы уходим, спускаемся в метро, едем на метро, приезжаем на партизанскую станцию метро, просто идем вдоль проспекта, там не было никаких шествий, ни людей с флагами, ни большого скопления людей. Да, тихий, спальный, пролетарский район. Абсолютно. Только там есть университеты, БНТУ рядом экономический университет. Мы даже не подумали об этом, спокойно шли, там купили еды в магазине, всяких бытовых вещей. Все, идем домой. Вышли из магазина, прошли метров 5-10. Я поворачиваю голову и вижу, как 4 ОМОНовца, но в камуфляже, хватают мальчиков, с которыми я шла. И меня держит человек уже в обычной одежде, конечно, с маской и в кепке. Говорит: девушка, идите домой. Я говорю: за что вы задерживаете их? Он говорит: девушка, идите домой. Я говорю: у меня нет ключей. Ключи, правда, были там у мальчиков. Он пошел в бус. Там был бус, без номеров, конечно, с тонированными стеклами. Я подбегаю к бусу, оттуда выходит из первой двери тоже ОМОНовец в маске, в балаклаве. Толкает меня. Я спрашиваю: за что вы их задерживаете? Он мне еще раз толкает. Я толкаю его в ответ. Я понимаю, что таких действий предпринимать нельзя, но когда закон уже не работает ни для государства, ни для людей, можно такими методами, я считаю, бороться с этим. Діана, прабачце, вы так разважліва і тады ставіліся да гэтага? Вас хватаюць, вас кудысьці цягнуць, да, і вы так разважліва сабе і кажаце: не, трэба, напэўна, позбегнуть там гвалтовных деяний. Нет, это скорее состояние эффекта. Он меня толкает, я думаю: ладно, мальчиков задержали, терять нечего. Я его толкаю, он просто закрывает дверь машины, я держу двери машины, потому что людей просто задержали на улице просто так, на вопросы не отвечают. Я держу двери, мне никто так и не ответил, за что задерживают, хотя это единственный вопрос, который я задавала. Все, хлопнули двери, уехали. Мы
до следующих суток, не знали, где они. Звонили в РУВД, в ЦИП. Там, кстати, никогда не отвечают сразу. Даже если людей туда привезли, скорее всего, сутки отвечать не будут, есть там человек это или нет. вы ў заводскім раўсе пыталіся? Ну, у тым раёне, где задержали. Да? Мы, во-первых, в заводском. И мы же понимаем, что их не факт, что отвезли в РУВД заводского района. Мы звонили во все РУВД. И в Центр изоляции правонарушителей, и изолятор временного содержания. Нигде не отвечают. И, скорее всего, на следующий день тоже не ответят. Но мне успел муж прислать смс-ку, что они в ЦИПе. А звоним туда, говорят, что их там нет. Ну, очевидно, врут. Вот. И сколько дали вашему мужу? Ну, я приходила на суд, во-первых, ко второму мальчику, которого задержали. Ну, вот их двоих задержали. А суд был в том районе, где затримовали? Нет, в Московском районе. Вообще никакой логики абсолютно. Ни прописка Московского района, ничего. Суд был по скайпу, без свидетелей. Просто у одного мальчика была статья 2334, по которой сейчас практически всех, кого задерживают, судят. И третья часть. То есть до этого он уже задерживался по этой статье. Рецидивист. Угу. То есть ему дали 15 суток. Я такая, отлично, ну хорошо. Иду следующий, через полчаса суд у моего мужа, прихожу. Его по первой части судили. И тоже дали 15 суток. По какой логике это происходит, никто не знает. Ну, там людей с астмой садили тоже на сутки. Не знаю, как там с лекарствами, с остальным. Ну, вот так. Кольки тягнулся суд? Максимум минут 15. І ось папярэдне вы мне штосьці казалі про оловочный запис у протоколе. Это что такое? Ну, это мне передал парень, который вышел, который сидел в камере с моим мужем. И муж сказал, что видел, что в их деле, то ли в протоколе, было написано, что они координаторы. Ну, координатор, просто карандашом подписано координатор. То бок выпадковыя людзі у раёне там на шмат кіламетраў аддаленным ад таго месца, дзе вы хадзілі маршам, без сведкаў, без допытаў, без высвятлення на судзе чагосьці за 15 хвілін, што там высветліш, так? Яны палічылі іх арганізатарамі, координаторами нейкімі. Ну, возможно. Я не могу утверждать, лично я не видела. Но есть такие слухи, скажем так, что там так пишут. Но я не удивлена, потому что им дали 15 суток, это достаточно большой срок. Там по 5, по 10 давали, а им 15. Это максимум, сколько могли дать. Ну, вось, напэўна, такі просты расповед пра вось гэтыя рэпрэсіі. Мне цяжка ўстрымацца ад таго, каб рабіць высновы, разглядаць, разбіраць гэтае паведамленне, што Дыяна сказала. Яно цалкам пабудаванае не тое, што не па логіцы, не па законе і так далей. Напэўна, у гэтым ёсць пэўная нейкая невядомая нам логіка. І з гэтым яшчэ прыйдзецца разбірацца. Зараз я працягну пытацца ў вас. Дыяна, а пасля таго, як затрымалі вашага мужа, вы хадзілі на акцыі? Да, конечно. І не баіцеся? Нет. А вы былі членам БРСМ? Нет. Не былі. А ваши, ну, вось сакурснікі, там іншыя студэнты, якія былі ў гэтай арганізацыі, яны выходзяць зараз з яе? Да, по крайней мере, пытаются. Ну, они приходят, кабинет закрыт, и просто, ну, у них нет возможности тупо принести документы на то, что они хотят выйти. Когда они приходишь, закрыт кабинет. То есть люди пытаются... Это ж, ну, уже цікаво, да? Калі, я памятаю, 90-е гады, пачаток 90-х, людзі, ну, я уже не быў у камсамоле ў той час, быў старэйшы, але камсамольцы прыносілі, кідалі білеты свае там, і, ну, скончвалі існаванне гэтых арганізацыяў, таму што людзі проста кідалі білеты, яны распускаліся. Зараз, напэўна, гэтыя езуіты, зачыняючы дзверы этого камітэту, будуць потом рабіць выгляд, што ніхто не выходзіў уже, так? Яны засталіся. Так и существуют взносы, которые у студентов, которые учатся на бюджете, просто списываются с карты. Не знаю, честно говоря, с какой периодичностью и какая сумма, но
существует. Ну, то есть деньги списываются с людей в фонд БРСМ. Если ты не принес документы и тебя не выписали из БРСМ, то деньги будут списываться с твоей карточки. То есть, ну, деньги будут списываться, пока ты не вышел. Ну, вось вы ходите на акции, не глядячи на тое, што потрапілі вось гэтую пераделку, і муж ваш сядзіць, і студэнты, напэўна, настроеныя супраць гэтага рэжыму. А якія яшчэ формы могуць быць вось вашага, там, не ведаю, пратэсту, змагання? Кроме того, что выходы из БРСМ и марша, вы имеете? Да. Ну вот, конкретно в наших силах, ну, это не в наших силах, но программисты сейчас, ну, хакеры взламывают сайты. Ну, программисты робят свое, скажем, там рабочие на заводах, Да, там імкнуцца бастуют. страйки организовывать. Ведаеце, вось усе апошнія дзесяцігоддзі галоўнай рухаючай сілаю рэвалюцыяў, там, пратэстаў, не толькі пачынаюць з 68-го знакамітага года, а і раней. Рухаючай сілай былі студэнты, моладзь. Ці вось можна лічыць сёння, што студэнты, моладзь і ў нас з'яўляюцца рухавіком і галоўнай сілай пратэсту? На самом деле, я вот так бы не сказала, потому что в основном, ну не в основном, конечно, разного возраста люди приходят на всеобщие марши в воскресенье и на женские. Но, как правило, студенты почему-то боятся больше, чем люди среднего возраста, по факту, которым есть что терять. Там дети, ну, видно было, там мать идет, 2 ребенка, ее снимают 2 человека. Ну, они гораздо смелее, чем студенты, которые там приехали из городов. Они боятся там, ну, дорогу не в том месте перейти. Я их понимаю. Ну, просто нужно все-таки быть смелее в таких ситуациях. А як выкладчики в вашем университете до гэтага ставятся? Ну, честно говоря, по-разному. Кто-то говорит, ну вот, я нейтральна, ну, политическая ситуация, политическое отношение к политике у меня нейтральное. Но я не знаю, как может, это уже не политика, это уже, ну, какие-то человеческие факторы. Калі людей забивают, хватаюць, закон не дзейнічае, якая ўжо палітыка? Это уже нават не палітыка, а ну, звычайное жыццё. Да, человеческие факторы. Вот. Ну, кто-то говорит так, ну, само собой, ну, ничего ты ему не скажешь. Ну, кто-то говорит, я вот горжусь сейчас тем, что я могу назвать себя белорусом и нашей нацией, ну, это возрождение нации. Вот. Ну, такие преподаватели, конечно, в уважении у студентов. Но студенты все-таки боятся. Ну, сейчас, ну, зависит больше от старших поколений. Вы асабіста не баіцеся, так? І вы былі і 1 верасня, і пасля хадзілі, і вот, не ведаю, калі муж выйдзе, ён пойдзе, як вы думаете? Да, я уверена, что да. Ну, блин, тут надо тоже понимать, что студенты, ну, мне кажется, что процентов, ну, даже если 50, это хорошо. Студентов готовы, ну, как-то, ну, назовем это, жертвовать собой. То есть ходить там в авангарде даже. Понятно, что не стоит всем так рисковать, но стоит все-таки понять, что чем-то нужно жертвовать ради будущего даже. И каждый жертвует, чем может. Я не ведаю, ці сапраўды ўсе гатовыя да гэтага, але вось моя сённяшняя гостья, студэнтка 2-го курсу, кажа, што мы гатовыя. Гатовыя, і ніхто не кажа, што будзе лёгка пасля таго, як мы пераможам. Радыкалізм ці натхнення на тое, каб перамагчы ёсць, ці ёсць у нас яшчэ і для гэтага магчымасці, ну, паглядзім. Будзем спадзявацца на тое, што ўсё ж такі перамога будзе, і што яна будзе як мага хутчэй. А потым мы ўсё адбудуем. Да наступных сустрэчаў.